Друзья, здравствуйте! Сегодня я хочу вас познакомить с одним очень простым рецептом от кашля. Ролик будет короткий, всего на 3 минуты, так что подробностей не ждите, просто посмотрите. Вот, видите, да? Это зеленые линии, которые нужно нарисовать на ладони. И плюс вот на указательном пальце нужно нарисовать немножечко сбоку, но не полностью сбоку, а ближе к центру. Две зеленые линии. Одну точку зеленую на сгибе и вторую чуть ниже. Вот этот вот простой рецепт помогает от кашля. Причем за многолетнюю практику, которая у меня по Суджок, я получил много отзывов положительных от того, как это работает. Поэтому хотите уточнить больше, как это работает и почему это работает, и как работает цвет и другие рецепты по Суджок от давления, от насморка, от сердца и вообще от разных заболеваний, то зайдите по ссылке к описанию к этому курсу, то есть к этому ролику, и вы сумеете это приобрести всего за 600 рублей. И полный видеокурс, и набор рецептов. Поэтому вам это рекомендую. Еще раз покажу то, что надо сделать. Вот. Это желательно рисовать на ночь. Если нет возможности на весь день, вот, и на указательном пальце 2 точки. Вот очень важно вот эти вот 2 точки на указательном пальце рисовать. Причем эффект получается уже почти на следующий день. Вот. Или там пусть через неделю. Но если вы будете делать это регулярно, хотя бы неделю одну поделайте, вы получите хороший результат. Поэтому спасибо за внимание и будьте здоровы.